Всем доброй ночи. Итак, друзья мои, я хочу подарить вам необычный ритуал, точнее заговор, но и ритуал, который сопровождает этот заговор и усиливает. Необычный заговор. В принципе, мне кажется, что вы уже привыкли, что таких работ, как у меня, практически невозможно встретить. Есть, конечно, те, которые соответствуют канонической магии, то есть такого типа работы были и в древние времена, и это более понятно, и более объясняется, и часто встречается, но есть работы уникальные, которых нигде нет. И вот, собственно говоря, этот заговор тоже туда относится. Если помните, я говорила, что в тонком плане все языки, которые когда-то исчезли, они сохранились на информационных пластах над Землей, то есть над нами, в космосе. И иногда мы во сне разговариваем на непонятном языке, мы во сне это все понимаем, но когда просыпаемся, мы забываем это. Но кто-то помнит, записывает, оставляет по-разному. А кому-то дано более чем остальным вычитывать эту информацию, сохранить, понять, передать и использовать по назначению. Первый раз я составила такой заговор в детстве, практически в детстве, да. Мне было где-то лет 8, и в школе произошло нечто для того, чтобы спасти своего одноклассника, отмазать, так сказать. Я взяла на себя вину. И я понимала, что будет наказание суровое, потому что мама моя была зауч школы, бабушка была моим классным руководителем. Я росла в семье учителей. Кто рос в семье учителей, им объяснять ничего не нужно. Они так понимают. Что бы в школе ни случилось, виноватой будешь ты. Хотя я была просто образцовым, показательным ребенком и училась лучше всех, потому что так надо, как это дочь учительницы будет учиться плохо, это вообще не обсуждалось. Но часто меня наказывали ни за что, потому как не могли чужих детей наказать. И меня наказывали со всей суровостью закона. И вот в тот раз тоже такое произошло. Дело в том, что у этого мальчика не было отца. Он был сирота, и он, хотя признался, сказал, что это он сделал, но я выступила вперед и сказала, что он просто меня защищает, а на самом деле это я разбила стекло. Я там сделала, в общем, похулиганили они, зашли в учительскую, порвали там из журнала несколько, значит, листков. Глупости натворили. И я взяла эту вину на себя. Я понимала, что будет просто вулкан, разразится гром, и я не знаю, что со мной вообще будет. Живая ли я выйду из учительской, было непонятно. И мама моя сказала там при всех, сквозь зубы кинула мне: пойдешь домой, переоденешься и придешь. У нее еще были уроки, и она хотела вот мне... После уроков должны были, в общем, состояться мои судебные заседания. Я пошла домой, но я такой человек, когда я понимаю, что уже ничего не поделаешь, я отдаюсь течению. Будь что будет, уже все. Я пошла домой, переоделась, у меня еще был час времени, и я пошла в огороде гулять, успокаивать нервы. А у нас очень... Это даже не огород, это сады. Это
очень такой огромный сад, длинный, и он прям выходил к реке и к лесу. Там скала, уже река протекает. Вот до этого места это был наш сад. И незаметно для себя уже дошла до этой скалы, сидела и смотрела на реку, слушала пение птиц и начала про себя говорить. Хоть бы что-нибудь, как-нибудь обошлось. Что же мне делать? Что же мне такое придумать, чтобы все это обошлось? Я четко слышу, как птицы начали петь. И мне показалось, что в этом вот щебетании я услышала четкие слова. Прям четкие слова. И я начала эти слова повторять. Пришла домой, записала то, что мне в голове осталось, и начала повторять. Вот повторяя эти слова, я пошла до школы. Уже собралась эта комиссия и все такое. И за меня заступился учитель, от которого я не ожидала. Он ко мне очень отрицательно относился. С мамой моей были у них конфликты, и он плохо ко мне относился, этот человек. Ну, прям откровенно нехорошо относился. И он заступился за меня, сказал, что, ну, он знает, что кто что сделал. На самом деле ему было очень выгодно это сделать, лишний раз маму мою, знаете, как бы ужалить, ну, этим самым оскорбить, как раз повод расквитаться, оторваться на мне. Но он почему-то за меня заступился. Потом, через некоторое время, он говорил, что кто его знает, черт меня попутал, с чего я вообще ее защитил. Я и в мыслях не было, не знаю, какой-то импульс у меня случился. Он признавался, он не мог понять, почему он это сделал. И все как-то меня начали защищать, и все сказали, что неужели сейчас ребенка будем гнобить, да и всех гнобить, кто бы это ни сделал. Уже сделано, все свои уроки извлекли. И это было очень не похоже на наших учителей, потому что за меньшее у нас там целая комиссия была, и просто до слез доводили родителей, детей. У нас были очень строгие правила в школе. И это так легко и просто. Такое ощущение, как будто я наблюдала со стороны, как все начали хором меня защищать. И маме моей сказали, чтобы она даже не думала меня наказывать, иначе у них будет очень серьезный разговор и все такое. И мы с мамой молча пошли до дому. Она мне ничего не сказала, она только сказала, все, не будем об этом разговаривать, я даже не хочу, у меня уже голова болит. И все закончилось. И я поняла, что вот этот мой крик в мироздание, во Вселенную, крик о помощи, что же мне сделать, чтобы все обошлось? И мне сказали, что надо мне говорить. Когда я вам говорю, почему через ведьму передают определенные заговоры. Заговоров много, древние есть заговоры, есть книги магии замечательные, но ими могут пользоваться только практики, потому что они действуют на личной силе. Но те работы, которые духи дают для того, чтобы они сработали у обычного человека, вот это и есть самое ценное для обычных людей, потому что обычных людей больше, чем ведьм. Согласны? Что это означает? Это означает, что духи говорят, вот есть определенный закон мироздания. Пока ты не попросишь, мы не имеем права вмешиваться в твою жизнь. Я вам об этом говорила. Они в этом плане демократичны. Есть определенный закон во Вселенной, не будут тебе помогать, пока ты не попросишь. Когда люди говорят, вот у меня там было трудно, никакая сила мне не помогала, а ты просил? Ну, я хотел, конечно, чтобы помогли, но ты же не просил. Ты хотел, это одно, хотеть. Но ты же им не сказал, то есть ты не дал, не развязал им руки, чтобы они помогли. Они ждут. Не имеют они права по закону Вселенной и мироздания вмешиваться в твою жизнь, пока ты не попросишь. Вот, собственно говоря, с того времени я поняла, что птицы, как и все живые на Земле, разговаривают на каком-то языке, который для нас непонятен. Нам кажется, что это какие-то звуки просто. А в тонком плане
оказывается, это какой-то язык. Это язык, который они произносят. И кто его знает, если, например, мне приходится подсознательно, то есть приходит, извиняюсь, подсознательно, через сны, определенные слова на языке духов. Я вам давала такие ритуалы, и они очень действенные, очень сильные. А кто его знает, может, этим птицам точно так же на телепатическом уровне приходят эти звуки, а они их воспроизводят. Ведь птицы же умеют подражать. Вы же, может быть, смотрели, как птицы умеют подражать, например, щелчку фотоаппарата. Или ворон подражает кошкам. Про попугая вообще молчу. Кто его знает, может быть, это не шебытание или не какие-то самопроизвольные звуки, а именно вот на уровне подсознательном, точно так же телепатическом уровне, им приходят эти звуки из вот этого вот мирового разума, и они просто воспроизводят эти звуки, а на самом деле это некий язык скрытый. И этот язык очень сильно и хорошо работает на уровне тонкого плана. С того времени я стала иногда записывать птичьи щебетания, птичьи слова. И я хочу вам подарить еще один заговор. Тот, который у меня в детстве был, он нужно его доработать, то есть он был только для меня в тот момент. Но это мне дало толчок понять, понимаете, вот так приходит к нам эта информация. Таким образом мы начинаем думать, понимать, осознавать, как использовать эту информацию, что это может быть. Есть язык темных духов, они в основном у пресмыкающихся, то есть у змей, у ящериц определенные звуки. Это из тонкого плана только для темных духов. И очень хорошо срабатывает в отрицательном русле, если нужно кого наказать и прочее. А птичий язык оказался, он для спасения. Какие-то звуки, которые помогают. Быть может, они, произнося эти звуки, понимают друг друга, где эти пожирнее червячки, или где опасность существует. Может, это не просто звуки. Может, это действительно из информационного пластов информационных приходящие определенные звуки. Знаете, что исследователи пришли к выводу, например, львы. Львы говорят, произносят на индоевропейском языке. Пришли они к этому выводу. Ху на наречии, одном из армянских наречий, переводится как «кто». Кто хозяин земли? И он произносит I am. Это уже на английском. Это я. То есть даже в рыке они узнают определенные слова. Не просто звуки, а слова, которые нам знакомы. А если нам не знакомы, это не означает, что это не язык. Это не означает, что это просто звуки. Это точно такой же язык, просто он нам не знаком. Мы не все слова можем оттуда примерно понять, что это могло бы быть. Итак, вот этот заговор, который я записала, его можно произносить таким образом. Свечи, 6 свечей желательно, красный воск или белый воск, то есть обычный, да, воск, благовония, которые вот уносят дым, имеет большое значение в магии. Дым – это как сопровождающий наших слов в космос, во Вселенную. Откройте форточку. Желательно провести в такое время, когда мироздание в спокойном состоянии, то есть ночью. Тишина, спокойствие, никто не мешает. Пространство более-менее очищено от информации, потому что звуков и прочих криков, разговоров меньше, да, меньше обрабатывается эта информация во Вселенной. Садитесь. Птичьи перья не нужно вам держать дома. Вообще не рекомендую обычным людям держать птичьи перья. Деньги будут все время утекать, не стоит этого делать. Особенно пернатых, которые часто мигрируют в разные страны. Зажигайте эти свечи, садитесь
и начинайте. Вы можете даже такую слабую музыку включить, может быть, какую-нибудь, ну, как медитацию. Различные, смотря какой вам нравится. Может быть, мантры, может быть, еще какой-нибудь звук такой приятный, мелодичный. И начинаете читать этот заговор. Начитывайте этот заговор. Он очень сильно помогает, во-первых, привносит внутреннее спокойствие, во-вторых, помогает решить проблему. Вот, быть может, это проблема вашей депрессии, из-за того, что у вас усталость, не хочется ничего делать. Быть может, дома обстановка не очень хорошая, и вы не можете ничего как бы планировать, думать, у вас все мысли заняты тем, что у вас дома происходит и прочее. Помимо чисток, помимо прочих других ритуалов, провести это несколько раз, и вы увидите, что в вашем доме обстановка улучшится. Вам станет легче. Вселенная начнет вас защищать. Я надеюсь, поняли, к чему это. Я буду иногда дарить вам необычные такие же работы, хотя много дарила, но, естественно, это не предел. А вот этот вот заговор уникальный на птичьем языке, даже не представляете, какие там причудливые слова, какие-то там причудливые обороты. Это реальные слова, это не просто там какие-то крики. Это слова, они иногда так четко произносят. Например, сова ночью, знаете, что кричит? Сплю, сплю, сплю. Вот, как только, говорят, ухает сова, да, она ухает, но как только тревожат сову, она кричит. Это разновидность сов. Они по-разному, естественно, произносят свои звуки и крики. Ну, я лично слышала много раз. Я не знаю, который из этих сов, но это из наших средней равнины совы. И вот такой крик ночью, такой как бы рассерженный крик. Сплю. Четко и ясно произносит. Ну и много еще иного, собственно говоря. И если вы обратите внимание на природу, на всех живых существ, которые рядом с нами, вы очень многое поймете, что природа не просто живая, она архиживая, она очень, очень живая и очень разумная. Деревья, которые между собой общаются определенными звуками, скрипами, это не просто деревья, которые там, знаете, которых ветер, скажем так, передвигает, да, листья и стволы, особенно когда сильный ветер. Нет, иногда в очень спокойную, жаркую погоду деревья начинают скрипеть. Они скрипом между собой общаются. И это наводит на мысль, что это какие-то иные создания, иные существа из иных миров, которые когда-то были сюда привезены. Ведь цивилизация была не одна. Мы же с вами уже 7-я цивилизация, собственно говоря. Или 6-я. Нет, 6-я, кажется. Я просто этот вопрос снимала, исследовала, и у меня в голове отложилось, которая именно. Да, 6-я. И точно так же братья наши меньшие, которые непонятные создания, не похожие на нас, и они не видоизменяются. Да, они могут скрещиваться, какие-то виды там создавать, но в любом случае они свой первоначальный образ и обличие не меняют никак. Итак, слушаем заговор на языке птиц. Да, уточню. В конце просто, когда все догорит, просто выкинуть. Ничего не нужно более делать. В этом заговоре вы платите своей внутренней энергией, вот этим подъемом сил. Другой платы в этом заговоре нет и не нужно. Ио, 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 чуи, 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 эйво, эйво, личиго, туио, авир, авемир, авемир, крат, уити, уити, эвимир, миаэра, ивиан, ави, ави, чия, эпиро, эпиро, кива, акив, леа, леа, човото, човото, авоту, эйогу, эйо, зиу, зиу, аве, эве,
io, i verasvi, guri, euve, iavi, euro, gim, lea, civo, avatu, go, ziu, eve, io, chui, evo, licigo, tuio, avemir, grat, witi, evimir, mia era, ivian, cia, epiro, kiva akiv, lea, chovoto, avotu, eio, ziu, eve, io, i verasvi, guri, euve, iavi, euro, gim, lea, civo, avatu, go, ziu, eve, io, chui, evo, licigo, tuio, avemir, grat, witi, evimir, mia era, ivian, cia, epiro, kiva akiv, lea, chovoto, avotu, eio, ziu, eve, io, i verasvi, guri, euve, iavi, euro, gim, lea, civo, avatu, go, ziu, eve, io, chui, evo, licigo, tuio, avemir, grat, witi, evimir, mia era, ivian, cia, epiro, kiva akiv, lea, chovoto, avotu, eio, ziu, eve, io, i verasvi, guri, euve, iavi, euro, gim, lea, civo, avatu, go, ziu, eve, io, chui, evo, licigo, tuio, avemir, grat, witi, evimir, mia era, ivian, cia, epiro, kiva akiv, lea, chovoto, avotu, eio, ziu, eve, io, i verasvi, guri, euve, iavi, euro, gim, lea, civo, avatu, go, ziu, eve, io, chui, evo, licigo, tuio, avemir, grat, witi, evimir, mia era, ivian, cia, epiro, kiva akiv, lea, chovoto, avotu, eio, ziu, eve, io, i verasvi, guri, euve, iavi, euro, gim, lea, civo, avatu, go, ziu, eve,